Ну а сейчас мы представляем вам наш видеорепортаж из одного московского клуба. Там вы увидите достаточно типичную ситуацию. Девушка танцует, приезжий парень к ней пристает, а местный за нее заступается. Пожалуйста, смотрим. Алло, да, привет, я в Москве на дискотеке. О, тут девушка классная танцует, подойду познакомлюсь. Здравствуйте, девушка! Что? Можно с вами познакомиться? Нет, спасибо! Я прошу прощения, Алена, он что, тебе пристает? Нет, просто подошел познакомиться! А, тогда извините! Это вы извините! Извините! Всего доброго! Та же ситуация глазами кавказца. Алло, братуха, здорово! Я в Москве, я тут король! Сейчас хозяин клуба ко мне на коленях выполз! Заберу девчонок и поеду отдыхать! Я свободная! Я пьяная! Заберите меня кто-нибудь из этого клуба! Желательно кавказец! Привет, принцесса! О, боже! Какое счастье, что именно вы подошли ко мне! Откуда в этом клубе такой красивый, лысый итальянец? Едем к тебе немедленно! Ладно, ладно, если никого лучше тебя не найду, так уж и быть, поедешь со мной! Хорошо, тогда я буду стоять на коленях возле этой колонки и, как верная собака Хатика, ждать своего хозяина всю жизнь! Опа-опа! Слышь, ты приезжий! Я бык! Я гопник! Моя цель жизни — это подраться с приезжим! Алена, он что к тебе пристает? Нет, нет, это я к нему пристаю! Я хочу уехать с этим богатым красавцем в Адлер! Тогда иди в его машину и жди его! А пока вы не уехали, ты должен с разбегу пробить с ноги мне в жбан! Понял? Я гость в этом городе! И слова хозяина для меня закон! Поехали! Пойдем, брат! Та же ситуация глазами девушки. Спасите меня! Принц, где же ты? Спаси меня! Аленушка! Аленушка, я спасу тебя, Аленка! Ты что не видишь? Я кайфую! Не мешай мне! Сейчас я ее заберу с собой в свою пещеру и буду приставать к ней 75 раз! А потом заберу ее к себе и сделаю своей 15-й женой, чтобы она стирала, убирала, гладила и продавала мою чучхалу на моем пляже. Я тебе не позволю. Мой меч, твоя голова с плеч. Пойдем биться. Пойдем, щенок. Аккуратнее, Иванушка, у него травмат. И, наконец, та же ситуация глазами местного парня. Ох, веселье, весельюшка! Сейчас выпью сока березового, да буду красномолодца ждать! Кого ты будешь ждать? Поехали со мной, крошка! Я к тебя портить буду! Где же ты, герой мой, Иванушка? Эй, ты! Убери свои грязные руки от девушки! А вы кто? Я Рэмбо! Иван Рэмбо! Я слежу за этим районом, когда бухой! Прости меня! Прости меня, Рэмбушка, бес попутал! Прости, родненький! Ай. Поздно! Я уже принял свое жестокое решение! У меня жена это... Алена, брат, вызывай милицию! Солдафон дьявола губит!